Що не варті Христа на могилі. розтоптали себе, а тепер почали городити город, що добра заслужили, душу власну свою, задля Господа не берегли, а сказав інше все, додається до неї. Ось погляньмо на себе, перелюбники, і чекуни, і зловмисники, і фарисеї, і обманник, і марновірні, і самолюбні, як тля, і недобрі сміття. Ми бить і ворожбити, може нас тільки й носить донині Господня земля, що у нас ще є діти. І дає нам Господь задля них ці останні роки, це останнє для нас покаяння. Не затоптимо дітям, як топтали собі за любки чистий спокій, небесне світання Та прохаймо, нехай душі їхні, Господь сохранив, хай зосталі ще й нас для них. для себя не имеем права слезы Это мы, украинцы, мы твой самобудный народ, недостойный креста на могиле, растоптали себя и городим теперь огород, что добра заслужили. Даже душу свою ради Господа не берегли. А сказал, остальное добавится с нею. Поглядим на себя. Мы изменники и колдуны, злопыхатели и фарисеи. Мы обманчивы и суеверны, и самолюбивы, как тля. Злые сестры и братья, убийцы еще ворожи. Может, нас потому лишь и носит Господня земля, что детей мы имеем. И дает нам Господь ради них в годы общей беды покаяние последнее это. Не затопчем в сынах, как седель, затоптали сады и покой, и сияние рассвета, и попросим за них. Пусть их души Господь сохранит, пусть оставит и нас возле них, чтобы не вымыть грозы для себя же у Господа. Только и можем просить покаяние и слезы.